Здравствуйте, друзья! Есть цветы, которые можно посеять сразу в открытый грунт даже сейчас, то есть в конце осени или в декабре. Делают это по разным соображениям. И первая важная причина заключается в том, что ваши сеянцы будут более закаленными и зацветут намного раньше рассады. Сейчас, когда уже в саду существенно похолодало и наступили первые заморозки, можно посеять и берез. Конечно, этот красивый почвопокровник также успешно выращивают и рассадой весной. Но зачем занимать место в помещении и доставлять себе лишние хлопоты? Озимые посевы существенно облегчают труд садоводов и экономят наше драгоценное время. И берез очень неприхотливый, красиво и долго цветет, и никакого сложного ухода не требует. Данный почвопокровник относится к одним из самых любимых среди садоводов. Его семена, которые продают по доступной цене, можно высевать даже поздней осенью и в декабре. Почему так рано? Сейчас объясню. И берез относится к культурам, которым предпочтительней именно подзимний посев. Как и у большинства представителей семейства крестоцветных, неокрепшая рассада или молоденькие всходы ибериса могут подвергнуться нападению крестоцветной бложки. Для майской рассады, которая еще не успела достаточно прижиться в открытом грунте, подобные повреждения очень опасны. Этот мелкий жук в основном докучает нежной листве. Так вот, подзимний посев позволяет существенно снизить и даже предотвратить серьезный ущерб, наносимый этим вредителем. К тому же окрепшие сеянцы зацветут раньше рассады. Цветение ибериса несравнимо ни с чем. Обилие его ароматных, ажурных соцветий легко украсит ваш сад. С годами разросшиеся куртины вы сможете размножить обычным делением. Проводят его, когда растения не цветут. Но данный метод подходит только для взрослых кустиков, которым уже исполнилось несколько лет. Поскольку семена ибериса недорогие, и их сейчас не проблема купить, семенное размножение этого красивого почвопокровника очень популярно и доступно всем. Стоит еще сказать, что иберис способен давать свой самосев. Среди этой культуры также есть однолетние и многолетние представители. Иберис неприхотливый в уходе и подойдет даже начинающим садоводам. К тому же он очень обильно и долго цветет. Кустики хорошо разрастаются, образуя яркие поляны с разными по окраске цветами. Ароматные шапки из многочисленных зонтиков ибериса порадуют вас нежно-розовой, белой, карминно-красной, фиолетовой и даже пурпурной палитрой соцветий. Это растение также является хорошим медоносом. Иберис отлично подходит для солнечных мест. Его часто высаживают вдоль садовых дорожек, по краю клумб, на альпийских горках и даже в кашпо. Для продления цветения однолетнего ибериса семена лучше высевать в 3 срока – под зиму, весной и летом. Для озимых посевов заранее подготовьте место в саду и почву. Если вы не успели запастись собственной рыхлой землей, сейчас в любом супермаркете не проблема купить обычный универсальный грунт. Семена также можно посеять не в открытую почву, а в небольшие ящики, которые прикапывают в саду. Земля должна быть легкой, нейтральной реакции. Для разрыхления в нее вносят речной песок. Сильно заглублять в грунт семена не стоит. Сверху их присыпают тонким слоем песка. Поливать ничего не надо. Посевы можно укрыть опавшей листвой или мульчой. Зимой дополнительно набросать снег. С весенним потеплением остатки листвы очень аккуратно удаляют, и это место накрывают белым агроволокном. Такой простой метод размножения ибериса гораздо проще рассадного. К тому же семена этого почвопокровника общедоступны и стоят недорого. В случае неудачи вы всегда сможете их повторно посеять весной. Окрепшие сеянцы рассаживают с комом земли в нужные места. При пересадке старайтесь как можно меньше травмировать их корешки. Для ибериса лучше выбирать хорошо освещенные участки без застоя влаги. Если вы хотите получить сплошной цветущий ковер, расстояние между высаженными кустиками должно быть в пределах 15-20 см.
Однако это не относится к одновременному выращиванию разных видов ибериса. Плотная посадка этих растений может привести к нежелательному переопылению. Этот красивый почвопокровник также размножают методом черенкования. Вырастить этот эффектный цветок под силу каждому. В уходе иберис очень простой. Он также не требует частого полива, скорее наоборот. Кустики своевременно поливают лишь в период длительной засухи. Такое растение отлично подходит для самых солнечных цветников и выращивания в контейнерах. Иберис создаст удачную компанию многим цветам и декоративным культурам. Данный почвопокровник хорошо развивается даже без внесения удобрений, но для более пышного цветения кустики подкармливают комплексными минеральными составами всего пару раз за сезон. Учтите, что содержание азота должно быть намного меньше по сравнению с калием. По окончанию первой волны цветения побеги укорачивают на 1/3. При желании вы можете собрать свои семена. Для этого обрывают созревшие стручки и дополнительно их просушивают в сухом, теплом месте. Семена ибериса обладают хорошей всхожестью. К тому же весной возможно получить его самосев. Если вы выращиваете многолетний иберис, разросшиеся кустики, которым больше 5 лет, потребуется делить. Это необходимо для омоложения растений и их обильного цветения. Иберис – это очень эффектное, обильно цветущее и универсальное растение. Данный почвопокровник простой в уходе и сосухоустойчивый. Ажурная россыпь его многочисленных соцветий гармонично впишется в любой сад. Это одна из самых любимых цветочных культур ландшафтных дизайнеров. Своим видом иберис способен преобразить подпорные стенки и склоны, альпийские горки и даже каменистые насыпи. К тому же его цветы часто используют в срезке, например, для составления свадебных букетов. Попробуйте вырастить это растение из семян. Уверена, что иберис вас не разочарует и красиво украсит самые разные места в вашем саду. Поделитесь также своим опытом выращивания этого почвопокровника. Не забывайте подписываться на наш канал и нажимать на функцию колокольчик, чтобы всегда быть в курсе и не пропускать выход новых роликов. А если это видео было вам хоть немного полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить свой лайк. И до новых встреч на нашем канале Добрый сад.